Всем привет! Сегодня знаменательная дата, пошел третий месяц стройки. Да, работа идет, как обычно, идет медленно. И продолжается обустройство каминного портала. Возвел вот эти вот стены под потолок. Это прихожая, здесь будет стенной шкаф. Она была вот такая вот маленькая, теперь она будет существенно больше. Вот, для того, чтобы вот эти вот стены подвести под потолок, пришлось разобраться с жгутами проводки, которые шли в щиток снаружи. Они вот тут вот тянулись и очень сильно мешались. Пришлось полдня убить на то, чтобы подключить новый щиток. Вот. В черновую собран, и даже 3 автомата уже подключено. Вот, а самое главное, мне сегодня привезли заказанные запчасти к дымоходу. Вот, и сейчас у нас будет анбоксинг. А вот и содержимое коробочек. Здесь 2 части. Вот это вот трубы, которые пойдут по чердаку частично вот здесь вот, внутри короба, как теплообменник. И шидловский дымоход. 2 секции по метру, полметра и вот эта вот штука, которая крепится на стену. Плюс оголовок, правильно? Так он называется. И вот эти вот 2 штучки, коннектор и, видимо, заглушка снизу для слива конденсата или хз знает еще чего. Плюс крепежки. Очень надеюсь, что это все сойдется. И буквально завтра начнем долбить потолок, прорубаться на чердак. Пыльный, необжитый, неизученный. Там будем все это дело мало-помалу собирать воедино. Напомню, дымоход 180 мм. Шидловский, он с утеплением. А это какая-то местная контора. Сталь 2 мм стенка, тоже 180. Вот. Конструктор. Развлечения хватит на несколько дней. Вернусь с новыми видео. Всем привет!